Не секрет, что на данный момент платежеспособность бюджетников для получения ипотеки низкая. Процентная ставка ипотечного кредитования достигает до 7–9%. Однако стоит отметить, что за 2 года наблюдается значительный рост выданных ипотечных кредитов. Если на первых порах их сумма составляла 300 миллионов сомов, то сегодня этот показатель достиг 4,5 миллиардов сомов. По первому направлению рефинансирования банков мы охватили 14 банков, то есть больше половины всех банков, которые у нас в Кыргызстане. И через них мы выдали более 4000 граждан или семьям, работающих пока в бюджетной сфере, ипотечные кредиты, и они приобрели себе жилье. Средняя заработная плата учителя в Бишкеке составляет 13 тысяч сомов, а средняя стоимость однокомнатной квартиры достигает практически 1 миллиона 700 тысяч сомов. Это неподъемная цена не только для преподавателей и госслужащих, но и для зажиточных бизнесменов. Нередко для своевременной выплаты ипотечного кредита госслужащие уезжают на заработки, оставив свои рабочие места. Одна из них – наша героиня. Однако рассказать нам свою историю она согласилась только на условиях анонимности. Я раньше работала в школе педагогом. В данное время мы работаем с мужем в Москве, потому что 2 года назад мы в ипотеку приобрели квартиру. И как вы знаете, в Кыргызстане зарплата маленькая, и поэтому пришлось нам уехать. У нас есть 3 детей, они тоже в школе учатся. Сегодня по всей стране наблюдается нехватка преподавателей. Острее всего эта проблема стоит в Бишкеке. Учителя нередко меняют свой род деятельности ввиду отсутствия достойной оплаты труда. А из этого возникает другая проблема – учить детей порой попросту некому. Сегодня самое плачевное состояние региона – это город Бишкек. И именно, что характерно, это внутренняя миграция. Сегодня в городе Бишкек ощущается острая нехватка преподавателя начальной школы с русским языком обучения. Это город Бишкек. По данным ГИК, Министерство финансов Кыргызстана заключило соглашение с немецким банком развития на 20 миллионов евро. Эти средства направлены на поддержание ипотечного кредитования в стране. Также ведутся переговоры с Азиатским банком развития на предоставление 30 миллионов евро. До конца 2020 года планируется обеспечить жильем 8 тысяч семей. Это, конечно, хорошие показатели, однако они не решают главный вопрос. Выдать кредиты можно, но смогут ли их погашать те, чьи заработные платы едва перешагнули прожиточный минимум? Роза Курманбекова, Жолбол Дубайсаев. Новости Ошпери.